давай. Всем привет, с вами Танкер, и сегодня мы будем продолжать необитаемый остров. Значит, я обустроил себе хату, чтобы реально можно было жить, то, знаете, мало места. Я сразу, когда мы приехали на этот остров, в самой первой серии, обязательно посмотри эту серию, я это сразу не увидел. Гора. Настоящая гора. Я такой... Нифига себе. И вот здесь вот будет мой корабль, потому что во второй серии, кто не помнит, меня нашли пираты. И чуть не убили, можно вот так сказать. Они меня стрельнули, хотя я уже забыл. Стреляли они, не стреляли. Ладно. Вот. Здесь у меня камушки. Вот видите, я их тоже накопал в пещере, которую уже закопал. Короче, значит, со мной что интересно. Стрела есть? Я не понял. Ребята, это пираты. Это реально пират. Если вы думаете, что это типа... ой, обычный плот. Танкер, ты что, боишься? Это я не боюсь, ребят. Нет, я боюсь. Вы знаете, это невидимый Титаник. Это только двигатель, ребят. Это только двигатель. Такой большой. Так, ладно, есть идея на них напасть. Мне бы, если честно, вот лестницу на гору поднять. Кстати, я же это могу сделать. У меня же есть лестница. Тут есть лестница у меня. Вот, есть лестница. Давайте сейчас дороемся до самого верха. И как раз и там будет... О! Каменный век. Вообще. Так, ой, как тут красиво. Ладно. Кажется, беречь уже. Так. Тихо. Моя стрела как огонь. Зачистил всю территорию вообще. Ну, думаю, что теперь можно идти к себе домой. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Что это было? Что это? Что это? Что это было? Еще резко дождь пошел. Господи, кошмар. Что? Мне не померещилось. Ребят, когда я залезал, мне показалось, что там какой-то корабль рядом стоит с тем, который я обокрал. Стоп. Ты не смотрел тот ролик, когда я корабль обокрал? Во второй серии. Ты не смотрел. Ты еще и первый не смотрел. Значит, ты еще и не подписался. Да, не знал. Ты такой, ребят, ну подпишись, лайк поставь, колокольчик нажми, комментарий нажми, всегда все лайкают. Ну да, с этого дня я буду теперь все лайкать. И посмотри обязательно первую, вторую серию, то информацию побольше узнаешь. Так, ладно, давайте сейчас пойдем спать. А потом ранним утром пойдем надвигаться спадки. Что, дождь закончился? Вот, закончился. Теперь мы бежим в мое логово. Ну как логово? Кто смотрит с первой серии «Необитаемый остров», тогда его и узнают. Кстати, ребята, рекомендую. Я же только проснулся, заговариваюсь еще. Говорите всем о моем канале. Так. Можно их объехать. Так, тихо разворачиваемся. Ай-яй-яй. Тип.
тупо я плываю просто. А, там же остров, там же пираты. Походу, там, где вот этот плод, да, который мы обокрали. Походу дела, он и там. От того острова. А вот этот остров, как я понимаю, эти два. Вот это его черная сторона, а это его белая сторона. Сейчас, короче, мы... Так, лук наготове. Сейчас максимально тихо. Берем свой кинжал. Привет. Так. Да тут, наверное, ничего... Они нифига себе. Нифига. Вот что тут есть. Интересно. Как? Так. Чурбазил такой, а? Здрасте. На, держи. На. Ты еще здесь, а? Ты на. А ты что зыришь, а? Че глазами пузыришь, на. Так, вроде никого нет. Ладно, ребят, ой. Пойдемте отсюда лучше. А вот теперь пошли. Все, думаю, что мы проучили этих бандитов. Поехали. Ой-ой-ой. Ну все, тогда мы сейчас едем домой и отдыхать. То я устал. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, ребят, я тогда пойду идти спать, отдыхать. Складываем все вещи нам ненужные. На всякий случай. Ладно, никакой всякий случай. Мы сейчас отдыхать. Ребят, рассказывайте это видео друзьям о моем тоже канале. Подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте колокольчик. Я для вас очень сильно стараюсь. С вами был Танкер. Всем удачи, всем адиос.